уже 10 часов, гадина такая. Все, доча, давай, удачи в школе. Грустно мне будет здесь без тебя. Так, где моя тряпка? Здравствуйте. О, Аня, к доске. Ну ничего нет. 2. Аня, у тебя есть парень? Нет. Нет, а что? Ничего. Хочешь конфету Чокопай? Ну, короче, про Диму. Давай, рассказывай. Ну вот, он меня позвал на списку, я ему говорю, я не хожу на списке. Извините, а можно мне в туалет? Тут где-то написано, что это твой туалет? Написано, что твой? Ты хотя бы паришь? Ты паришь хотя бы? Мам, ну я больше так не могу, ну правда. У меня же какая-то депрессия, какое-то выгорание. Мне тяжело в этой школе, меня никто не понимает. Слушай, купи китика.